Первые заморозки ожидаются в Гродненском регионе. В ночь на 10 октября столбик термометра местами опустится до -2 градусов. Погоду будет определять холодная воздушная масса, поступающая со Скандинавии. По данным Гродно-облгидромета, днем 10 октября как в Гродно, так и по области осадков не прогнозируется. Ветер северо-западный 5-10 метров в секунду. Температура воздуха днем +10, +12 градусов, облачно с прояснениями. А вот согласно православному календарю, 10 октября – день соватия пчельника. Пчеловоды убирают ульи и готовятся к зиме. А она, как гласит народная примета, будет поздней, если в этот день сухая и ясная погода. Заморозки также ожидаются и в ночь на 11 октября. Днем воздух прогреется до +16. Утром и днем на большей части региона кратковременные дожди. 12 октября синоптики прогнозируют усиление ветра. Порывы достигнут 20 метров в секунду. И потепление. Столбики термометров поднимутся ночью до +14 градусов, днем до +18.